Игорь Северянин. И будет вскоре. И будет вскоре весенний день, и мы поедем домой, в Россию. Ты шляпу шелковую надень, ты в ней особенно красива. И будет праздник большой-большой, каких и не было, пожалуй, с тех пор, как создан весь шар земной, такой смешной и обветшалый. И ты прошепчешь: мы не во сне, тебя со смехом ущипну я и зарыдаюсь, молясь весне и землю русскую целуя. Тысяча девятьсот двадцать пятый год.